как раз я вижу, закупили плитку и будут ее устанавливать на набережной. Правда, на протяжении 3 месяцев все это устанавливают. Достаточно, не знаю, это, наверное, бендерская плитка, я так полагаю. Да, бендерская плитка. Посмотрим, сколько ее будут устанавливать месяцев, но еще тепло будет. Да, это Бендеры, да, 552 код города. Вот, не знаю, но я, честно сказать, сегодня был в таком трауре у нас в городе, что в таком состоянии набережная, особенно здесь, я на набережную не заходил, там, наверное, просто все сыпется. Ладно, буду я делать короткие ролики, потому что длинные ролики не надо делать, а дорога тут, конечно, убитая.